Изоляция. Начинается монтаж двухканального дымохода. Состоит он из керамзита-бетонных элементов, которые устанавливаются друг на друга и соединяются с помощью цементного раствора. В нижнюю часть дымохода помещаются емкости для сбора конденсата. Внутри дымохода постепенно на герметик собираются две керамические трубы. Технический осмотр и очищение конструкции можно будет проводить через тройник. Базальтовая вата послужит прокладкой, защищающей дымоход от перегрева. Дымоход проходит через чердак, через отверстие в полу мансарды. По проекту здесь появится печь-камин. Труба над кровлей закрывается специальной оболочкой, которая защитит ее от разрушения. Старое отопительное оборудование меняется на новое, более основательное, мощностью 26 киловатт и безопасное. Наша переделка затронула не только чердачные помещения, но и первый этаж. Мы решили полностью поменять систему отопления дома. Вот на этом месте были старый небезопасный газовый котел и колонка, от которых мы избавились. На их месте появился вот такой компактный настенный котел с закрытой камерой сгорания. Он и дом отапливает, и воду разогревает. А еще он бесшумный и, конечно же, безопасный. Был возведен дымоход с двумя каналами. Он проходит от первого этажа и до крыши дома. К первому каналу подведен котел, а ко второму на мансарде будет подключена печка. Кстати, печь-плита станет не единственным источником тепла на мансарде.